Не получается нормально поработать днем, приходится выходить в ночь. Сегодня за день я сделал стыков 10, и это было мучение. Прятался и туда, и сюда, и так, и сяк. Ну, в общем, невозможно. Просто трата времени и нет смысла. А сейчас вот опять 12 ночи, на улице штиль, и есть возможность продуктивно провести время. Через пару часов отсюда сверху будет спускаться труба, заходить сюда в щит. Уже и утро, а вот и новая труба. Последние стыки доваривал, и уже такой сквознячок чувствую. Вот-вот. В общем, успел.